Ну, раз нам ушел, значит, некому кнопку нажимать. Ну что, начнем? Нет, еще поговорить надо. Да, сейчас, секундочку. Ничего страшного. Дорогие друзья, вчера я был на таком мероприятии 60 лет клубу стекольного завода. Так как я там проработал 18 лет, то большая карта. Еще в 89 году меня наградили грамотой и сказали, что вот грамота тебе от управления завода. Значит, 15 лет проработал, молодец. Но после этого я еще 4 года проработал, там это получается 19. Ну что такое работа? Это, вот вы представляете, да, танцы. Надо отрепетировать. Одна репетиция не получится. 3 репетиции в неделю. Затем в субботу, воскресенье танцы. Это надо прийти, раздвинуть стулья, снова их поставить, потом, когда закончится все. И вот было тяжело, конечно. Ну, потом была дискотека и все такое. Ну, а вчера вручили мне благодарность. Может быть, по телевизору покажут, потому что телевизор тоже снимала. Так что вот, да, вот кто-то видел, да, вы приходили, да? Вот. Ну, а сейчас готово? Нет, не готов. Нет еще? Давай еще рассказывай. Хорошо. Вот, ну, очень хорошее было мероприятие. Дело в том, что, понимаете, когда мы собираемся здесь, ну, мы все здесь свои, а там Юдаков пришел, вручил, Долгов пришел, вручил что-то. То есть, понимаете, уровень совсем другой. У нас, мы бедные люди, у нас, видите, картины продают, а своих денег нет. Самые богатые. Я вот что хотел, ну, у нас душой богатый. Знаете, Валерий пришел, дорогой мой друг, одноклассник, попел, ну, приятно, ну, ничего страшного, что он уже, как говорится, старенький. Нет у нас стареньких. Были мы в этом стекольном, там все круто, там балет, кардебалет, аппаратура. Очень хорошо, там вообще. И депутат Госдумы там был. Ребята, если бы нам узнать, в какие деньги это вошло с местного бюджета. А здесь мы вот с друзьями скинули, с чего могли, так бедненько, скромненько, но это все наше. Спасибо. Не за что, абсолютно, абсолютно. Олег, скажи, эта песня посвящается маленькому Парижу. Да, эта песня посвящается Александру. Всем... Ну, ты маленький Париж тоже? Нет? Маленького Парижа. Дело в том, что у меня есть друг, вот он сидит на балконе там, он эту песню в прошлый раз спел. Старое кафе. Но сегодня он на балконе, он сидит и флот. И плохо. Андрюшка, хорошо, надо петь. Вот я за него. Ты хочешь? Раз, два, три. Ладно, хорошо. Мы ждем, сейчас еще что-нибудь расскажем. Так вот, мы собирались у костра. Представляете, как хорошо? Горит костер.